Эта невероятная история произошла в Кении, где опытный рейнджер Кенни Толи Нашу вместе со своими коллегами патрулировал национальный парк Амбассель, расположенный недалеко от границы с Танзанией. Их основной задачей было наблюдение за популяцией слонов и защита животных от браконьеров. В стаде травоядных было 40 особей разных возрастов. Все сотрудники парка были рады узнать, что слониха Перу забеременела. Теперь самке предстояло пережить долгие 22 месяца беременности, а людям приходилось все это время присматривать за ней. Так как парк был приближен к естественной среде обитания, ветеринары старались наблюдать за животными только со стороны, обходясь без медицинских обследований. С течением времени Пир становилась все более одинокой и замкнутой, даже по отношению к своему первенцу. Однако гораздо более пугающим было открывшееся у слонихи кровотечение. Рейнджеры опасались, что на шийнице на таком возрасте она может погибнуть от кровопотери. Однажды утром рейнджеры заметили обеспокоенных слонов, собравшихся около большого дерева. К тому же, на небе загустились тучи, и видимость резко упала. Кеннет сразу понял, что что-то случилось, и он запрыгнул в свой джип, чтобы помчаться к дереву. В одном месте мужчина заметил лежащую на боку слониху, которая выглядела очень слабой и растерянной. Кеннет решил следить за ситуацией и вызвал на помощь ветеринаров, так как был большой риск того, что если состояние первого слона ухудшится, остальные могут стать агрессивными и напасть на людей. По прибытии ветеринаров на место уже стемнело, слониха все еще лежала под деревом и тяжело дышала. Молодой ветеринар осмотрел ее, ощупал пульс, чтобы убедиться, что у животного все в порядке. Остальные слоны стояли поблизости, доверяя людям, так как давно знали их в лицо. Во время взятия образцов крови слониха дернулась, но обошлось без последствий. Специалистам предстояло провести анализы, чтобы проверить нарушение и дефицит питательных веществ у слонихи, которая была сильно обезвожена. Существовала значительная вероятность образования тромба в ее теле. Рейнджеры включили фонари, а ветеринары установили Перу капельницу и ввели все необходимые лекарства. Через несколько часов она наконец пришла в себя, и ветеринары с облегчением убедились, что жизнь животного не в опасности. Однако странное поведение слонихи и причины ее кровопотери так и не были установлены, что беспокоило опытного Кеннета. На протяжении следующей недели он решил сопровождать Перу повсюду, а юный ветеринар Азиз согласился составить компанию рейнджеру. Оба они очень любили животных и были готовы работать сверхурочно. Когда Перу показала признаки беспокойства, мужчины осознали, что слониха готова рожать. Сотрудники наблюдали с некоторого расстояния, готовые в любой момент прийти на помощь. Радостный Кеннет сразу же позвонил на базу, чтобы сообщить радостную весть. Однако через полчаса из утробы матери появился еще один детеныш. Кеннет был в шоке от того, что у слонихи родились близнецы, это было как раз большой редкостью. Однако счастье людей смешалось с беспокойством за слониху, особенно учитывая ее беременность вдвойне и кровопотерю. Ветеринарам пришлось подойти ближе к семейству слонов, чтобы убедиться, что все в порядке. Сильно вымазанный в крови второй слоненок был быстро отмыт и убеждены, что оба малыши находятся в порядке. Вследствие помощи коллег, Перо было предоставлено необходимое лечение для остановки внутреннего кровотечения, и ей была поставлена капельница, что спасло жизнь огромного питомца. Через пару недель слониха и ее игривые детеныши стали объектом особой радости для всех сотрудников парка. Рождение слонят-близнецов стало не только настоящим праздником, но и важным шагом для сохранения популяции этих умных и добрых животных. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.